Всем привет, с вами Вика. И давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Кто пытался вас приворожить? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личный расклад и на диагностику негатива телефон под видео. Ой, какой вы такой любвеобильный товарищ. По самое не могу. Знаете, вот как будто вот без любви вы не можете жить, да? Но это громкие слова, конечно же. Но смотрите, любовь для вас очень много значит. Для вас важно быть в паре. Вы такой человек, который себя может даже некомфортно чувствовать, если у вас рядом нет любимой женщины. Либо же вообще личная жизнь не клеится, тогда вы можете вообще загрустить, зачахнуть, да, вот, ну как цветочек, который нужно поливать, без любви вы, ну никуда. Я вам скажу, что вы вообще такой человек довольно душевный. Вы живете исключительно сердцем, эмоциями. Вы можете быть ранимый, впечатлительный, да, вот даже прослезиться на каких-то таких моментах фильмов, да, вот когда смотрите. Но это такая, конечно же, будет мужская, скупая слеза, но тем не менее вы очень такой ранимый человек, хотя очень сильно это прячете. К сожалению, у нас как-то вот не принято, да, что мужчины должны показывать свои эмоции, свой внутренний мир. Ну, опять же, я неоднократно об этом говорила, что это все неправильно, да. Но сегодня не об этом. Вы человек, который любит женщин страстных, да, вот вам не нужна женщина, которая будет скучная, нудная, бревно в постели точно вам не нужно. Вам просто будет, знаете, даже неинтересно с такой вот скромняжечкой. Ну, в каком плане? Я не говорю, что женщина должна быть развязная, там такая-сякая. Просто женщина должна быть всесторонне развита. Вы вот вообще по жизни, когда ищете женщин, да, вот кто-то сейчас, может быть, находится в поиске, выбирает, да, потому что это общий расклад. Вы обращаете внимание на многие такие вот стороны, да, на все грани женщины. И какая она и при общении, какая она хозяйка, какая она в постели. Ну, то есть вы со всех сторон ее рассматриваете, потому что ну, подход у вас очень скрупулезный к женщинам. Я вам скажу, что вы вообще сами такой товарищ, с которым не соскучишься. У вас и язык подвешен, вы умеете коммуницировать, вы очень общительный человек. Но я в то же время не могу сказать, что у вас много друзей. Это, знаете, это, наверное, удел людей, которые много чего переживали в своей жизни, поэтому вы вот всех людей, которые не нужны, да, вы их отсеиваете. Вы скорее выберете одного-двух, но надежных таких друзей-приятелей, с которыми можно ну, реально пойти и в радости, и в горе. У кого-то может проиграться, что какой-то период жизни вы вот живете, да, вот как с чистого листа. С чем это связано? Это абсолютное такое, знаете, как будто обнуление. Это связано с личной жизнью, скорее всего, это ну, с потерей любимой женщины будет связано. Это естественный процесс, когда вы какой-то период вообще отдалились от всего, от всех. Ну, а потом вы решили, знаете, вот плюнуть на все. И была не была, вот как идет, так и идет жизнь, да. Кто-то кайфует от этого, кто-то ждет где-то там в глубине души свою новую женщину, единственную, неповторимую. Я не могу сказать, что вы страдаете по бывшей. Но это нет, это однозначно. Вот вы настолько наелись того, что было между вами, настолько вы устали вкладываться в те отношения, которые у вас были, что вы хотите свободы. Вот какой-то такой, знаете, ну пусть и временной, но свободы. Деньгами вы не обижены. Средний достаток однозначно есть. Понятное дело, что это общий расклад, и у всех, конечно, по-своему проиграется, но я не скажу, что вы испытываете трудности. Вот когда-то у вас был период, когда денежек вам не хватало. Это да. Но сейчас вы вышли на тот уровень, когда, в общем-то, вы и можете заработать. Вы зарабатываете. Но если в вашей жизни появится любимая женщина, ну, вы будете готовы звезду с неба достать, это однозначно.
Теперь еще хотелось сказать, знаете, те из вас, кто в паре сейчас, да, вот опять же я с разных ракурсов рассказываю, потому что есть и свободные, есть и которые живут вместе, поскольку общий расклад, да. Я вам скажу, что искры между вами, в общем-то, давно не летают. Это могут быть отношения, и неважно, это гражданский брак, либо же это, ну, официальный брак. Когда-то здесь была любовь, однозначно. Но потом женщина испоганилась, вот испоганилась и стала вот корыстной. Вот корыстная абсолютно стала, причем здесь, ребят, не без вашей заслуги. Вот те, кто сейчас имеют семью либо отношения, но однозначно вот вы, вот знаете, своими благими намерениями, ну, испортили женщину, которая рядом. И из-за этого вы превратились из любимого мужчину просто в спонсора. Это те отношения, когда люди живут, ну, каждый своей жизнью. У кого-то может проиграться, что вы просто вот, ну, как чужие друг другу, да, просто как брат с сестрой, как соседи, ну, как угодно, да. Причем, знаете, у кого-то из вас вот в таких отношениях, несмотря ни на что, может еще где-то там теплятся остатки любви. Но с другой стороны, вы понимаете, что уже назад дороги нет, вы не спасете. Вы не сможете влюбить заново эту женщину, которую вы сами же избаловали своими подарками, своей любовью, своими деньгами, да? Поэтому вот такая вот печалька, конечно же. И я скажу, что те из вас, кто живут в отношениях, вы знаете, я даже не удивлюсь, вот, судя по раскладу, если у вас есть какие-то романы на стороне, потому что, ну, так как вы живете, ну, это очень тяжело морально жить, понимаете? Это измены даже не потому, что вы такой плохой, да, а просто вам хочется ощутить какое-то женское тепло. Я уже не говорю про то, что Бобика иногда нужно покормить, да. Я бы сказала, что вот такие вот измены... Я даже вот не знаю, да, стоит ли осуждать, потому что, ну, у каждого своя правда. Я даже не буду сюда влезать, вот если честно, да, потому что если вы так живете, ну, значит, это ваш выбор, и я не буду здесь какие-то свои палки в колеса вставлять, анализировать. Но, знаете, всему свое время. Это вопрос времени, и насколько хватит вашего терпения, столько вы будете с этой женщиной. Хотя, опять же скажу, тут любовь еще у вас до конца не умерла. Вот не умерла. Просто вы ее спрятали куда-то, так знаете, глубоко-глубоко. Потому что видите, что вас не ценят, вас не любят, вас используют. Ну, и все отсюда вытекающие. Итак, давайте, мои хорошие, смотреть, кто же пытался вас приворожить. Что-то у меня напуталось. Ух ты! Ой, какая я молодец, боже. Что это я напутала? Красотка. Напутала все, да? Так, смотрите. Однозначно на ком-то из вас проигрывается магия. Ну, 100%, ребят. Опять же, не берите каждый на свой счет. Ну, опять же, здесь может быть ситуация, что вы на себе испытывали вот именно негатив, ну, до такой степени... Вот как-то тяжело. Был какой-то период, у кого-то, возможно, сейчас может проиграться. Это может, знаете, вот по здоровью ударить очень сильно. Это может быть депрессивное состояние, бессонница, нервотрепка. Вы можете по себе ощущать какие-то вот перепады настроения, что вы сами, вы понимаете, что что-то не то с вами происходит, но вы ничего с этим не можете сделать. Вы пытаетесь углубиться в работу. Здесь была, скорее всего, и магия на личную жизнь, и магия на здоровье. То есть, ну, я не буду диагностику в прямом эфире как бы делать, да, перед всеми. Это уже на личный расклад. Но то, что вы по себе это каким-то образом чувствовали, возможно, даже кто-то из вас делал диагностику, и вам сказали, что да, на вас есть негатив. Давайте будем теперь разбираться все-таки, кто же пытался вас приворожить. Потому что здесь и по здоровью, здесь не только любовный приворот. Смотрите, это рук дело одной женщины. Женщины, которая была каким-то образом с вами связана. Я скажу так, да, мы не будем привязываться к месту, да, чтобы никого не программировать.
Это женщина, которая когда-то была в вас, ну, влюблена, да, была симпатия, но вы ей отказали, ну, либо же не заметили ее, да, вот как-то не обратили внимания. Она на вас обозлилась, она очень сильно обозлилась, и это такая вот женская нехорошая черта, да, вот, ну, типа, не доставайся же ты никому, вот, если не мне, то значит никому. Вы сейчас с этой женщиной периодически общаетесь. Я не скажу, что это частое общение. Это могут быть даже какие-то перепалки. Это могут быть какие-то такие выяснения отношений. Эта женщина моложе вас однозначно. Но она настолько такая, знаете, может быть даже энергетически холодная, неприятная. Она может быть грубоватая. Она может быть... Да, однозначно, она вот с виду может быть как снежная королева, неприступная, даже если она внешне и симпатичная, но вот какая-то она несущая разрушительную энергетику. Вы, возможно, даже знаете, вот может проиграться у кого-то, что не захотели с ней общаться, потому что вы были не свободны на тот момент, когда она пыталась как-то там вас охмурить, да? Но опять же, это всего лишь ваша какая-то порядочность, да, была на тот момент, потому что, ну, если вы имеете жену, там, тем более, если имеете любимую женщину, то зачем вам еще с кем-то вступать в отношения? Но это не про вас. Вы не из тех мужчин, которые будут вот гулять просто ради какого-то кайфа, для того, чтобы, знаете, вот, как некоторые говорят, ну, каждый день борщ, борщ, иногда же хочется и супчика, да? Но это не про вас однозначно. Вы не будете никогда изменять женщине просто так. Просто от скуки, для разнообразия, еще как угодно. Вы, если вот кто из вас и делал это, да, потому что, ну, есть такие, которые налево посматривали, вы это делали, ну, либо же сейчас кто так делает, да, в отношениях, от безысходности, от холода, который царит в ваших отношениях. Напишите, ребят, вот у кого резонирует, да, вот кто согласен со мной. Я вам скажу, что эту порчу, конечно же, нужно снимать, потому что из-за нее, вот из-за нее у вас могут быть реально проблемы с женщинами. Вот, посмотрите, у нас даже башня выпала как подтверждение. В чем это может проиграться, да, вот прочувствовать, как вы можете? Опять же, кто-то уже, возможно, чувствует, да, вот повторюсь. Вы, во-первых, почувствуете это по здоровью. Как я уже говорила, да, не хочу одно и то же повторять. То есть это самочувствие непонятно какое, да, вроде бы и утром проснулся, а сил нет. То есть вы можете испытывать какие-то такие, знаете, агрессивные состояния. Вы можете даже кто-то пройти полностью обследование, а врачи ничего такого не найдут, да, а у вас силы, как будто кто-то, ну, пожирает эти силы, да. Плюс любовная магия, конечно же, приворот. Это в чем заключается, да? Привороты, отвороты. Но здесь даже не приворот сделан, ребят. Вот я уточню, здесь даже не приворот. Здесь скорее сделано на одиночество, чтобы вы ни с кем не были. Вот как я говорила, не доставайся же ты никому. То есть это могут быть отношения, но они будут либо короткие романчики и закончились, либо же это будут долгие периоды одиночества, понимаете? То есть до каких-то глубоких, серьезных отношений вы просто не сможете даже довести, вот именно из-за этой магии. Поэтому, ребят, если у кого есть, ну, подобные какие-то симптомы, тогда назовем их так, вы всегда, конечно, можете, ну, либо же ко мне, либо к кому другому, всегда можно обратиться на диагностику, на чистку и поставить защиту, и будет вам счастье, да. Потому что, ну, так как вот сейчас я вижу расклад, то это печалька со всех сторон. Особенно мне не очень нравится здоровье. Ну, личная жизнь это тоже, конечно, немаловажный аспект. Но вот по здоровью мне вообще не нравится то, что я вижу. Ну, то, что я говорила. Вот максимум это какие-то короткие романы. И по здоровью, смотрите, по здоровью здесь вот именно, знаете, мне идет то ли кровеносная, вот сердечно-сосудистая система очень такая, ну, напряженная будет ситуация. Ну, я не хочу пугать, инфаркты, инсульты и так далее, да.
Могут даже быть какие-то серьезные несчастные случаи, ребят. Те, кто связаны с армией, здесь вообще печалька и проблема может проиграться. Те, кто в горячих точках, здесь вообще нужно ставить очень сильную защиту, потому что, ну, может быть беда и еще из-за вот этой магии. Поэтому всегда добро пожаловать, ребят. Понимаете, как получается? Из-за какой-то, я даже не знаю, вот каким словом назвать эту даму, да, вот, ну реально, трехэтажным просто хочется сказать, да, вот ненормативным таким языком. Ну, вот такие подлости, пакости такие делать, да, просто потому что человек, ну, не захотел с тобой романить, да, ну, там, ну, не понравилась ты, а тем более, если она знала, допустим, что вы были не свободны, ну, это вообще по-свински. Ну, если честно, я, конечно, в шоке. Поэтому, ребят, здесь дама, которая просто не получила вас. Вот она вам такого натворила. Эта женщина, конечно же, получит со временем свой бумеранг. Наказание ей будет 100%. Но от этого-то вам не легче, да, нужно с себя убирать вот эти все гадости. Поэтому добро пожаловать на диагностику, кто хочет на чистку, да, на защиту от этой всей гадости магической. Вот такой у нас сегодня немножко не очень приятный расклад был, но тем не менее предупрежден, значит вооружен, да. Поэтому вот как-то так. Кому понравился расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!